Секретарша пришла на собеседование. Скажите, а за что вы были уволены с прежнего места работы? Ну, у меня зубы острые. Бабушка, а сколько километров до соседнего села? Усю жизнь 5 было, а потом понаехали специалисты, мерили и намерили 7. Вот тепереча из-за них лишних 2 километра ходим. Ты напоминаешь мне океан. Ты хочешь сказать, что я не обуздан и романтичен? Нет, просто меня от тебя тошнит. Дядя милиционер, помогите, пожалуйста, консерву открыть. Милиционер стучит по крышке. Откройте, милиция. Спорят 2 бабки. Ты дура. Нет, ты дура. Подходит дед. Да не спорьте, вы обе правы.